Это та драйвовая, да? Ярик, да. Приветствуем по аплодисментами. Ребята, давайте вам приветствуем. Стас Весняк, Волга 2410. Старшая, самого водителя. Я думаю, самого. Зачем нам нужны иномарки, если у нас и на такие машины у нас есть, которые дадут пору любой иномарки. Вот, вот. Ууу! Аплодисменты за красоту и за резину оставленную на центральной площади. Заминочка маленькая, куда халилась? Сейчас вам в, как ты, как ты, как. Ну старенько, старенько, дадим немножечко скидочки. Опа! <name> Что-то оторвали. Ой, еще лишний деталь. Второго лжать можно снять. Демонтаж волки! смотрите показательное выступление ремонта автомобилей «Волга». Показательное выступление спортивные вы смотрели, а теперь ремонт автомобиля. показательное. Видите, как ребята умеют работать в экстремальных ситуациях. Быстро. Надеемся, что будет это плодотворно даже в пуле разобрать можно. Вот. Главный механик, главный механик, чем все будет. Ребята, пытаются. Где-то пихать и оторвить туда. не веса уже гонят, это металл. Тянем, тянем. К сожалению, не будет, как участник сходит с дистанции. Давайте поприветствуем, Аплодисментами и поблагодарим. Это тоже одно из показательных выступлений. Такого вы еще не видели у нас в городе. И в дальнейшем ребятам в будет лучше происходить. А они, они даже фишки объезжают. Такие поддержим, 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 поддержим,